второй влог с Мальты, с а, плей-офф стадии EPL. И сегодня мы врываемся в бой. Вчера, кстати, на EPL уже были матчи. Фейс одолели комплекте, а Liquid расправились с Матчи были действительно интересные. Посмотрим, что будет сегодня. Наш первый соперник – это герой. Прямо сейчас мы находимся возле гостиницы. Пойдем к ребятам в практис встретить их и проводить, собственно, на Венью. Сзади меня уже привычный вид – это море. Мы находимся все в той же гостинице. И, в принципе, играть будем там же. Волнительно, но ну, я вижу, ребята уже подтягиваются, Витя вышел, привет. Поэтому мы идем тоже в практику, поговорим с кем-то из них. Погнали. Ну, последние три игры выиграли, я тут проиграл, не помню, все. Выиграли Италии 16-10, выиграли в 16-7 и 16-10 подряд после отпуска. Угу. У нас Лусит? Ну да. Третье место, да. То есть они первый пикают? Конечно. <сос> Вечерно? Ну да. Оверпайс. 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 Оверпайс? Митя, какой мопед? Расскажи нашим зрителям. А, перша карта у нас Міраж, наш пік, потім йде Інферно. Ми починаємо там за КТ і остання вирпас, третя карта, якщо вона пад, знадобиться. Угу, і що скажеш? Так як ви думали, так, так і пройшло? Ну я, якщо чесно, трошки по-іншому думав. Думав, буде Ancient в Макпулі, угу. але його немає. Так, так, Ну что, мы сейчас находимся уже возле арены, все там же, и сегодня у нас игра против героев, как я уже говорила. А рядом со мной Илья, перфект, который сейчас прокомментирует всю ситуацию, которая сложилась на турнире. Да. Итак, сегодня игра против героев. Давай немножко поговорим о вашем оппоненте. Вы Давай. последний раз встречались с ними аж на мажоре Берлин в Бельгии, в Антверпене, собственно. Некогда, Это была команда, с которой вы играли постоянно, там четвертьфиналы, полуфиналы, и вы и Андрей признавались, что в принципе это команда, с которой всегда ну, всегда сложно, потому что Мапул у вас похож. Ну, верно, да. да, потом они после Бельгии выиграли, они изменили одного игрока. В общем, как ты смотришь сейчас на текущую форму героев? Ну, я думаю, ничего не изменилось, в плане того, что ожидает какой-нибудь трудный матч, мне кажется, потому что ну, герой до сих пор играет хорошо. Просто так получалось, что ну, мы с ними не пересекались. Угу. В целом, думаю, будет, опять же, очень серьезная борьба. Как тебе замена Рефреша на джапе? Ну, я не знаю всю внутреннюю кухню, типа у них и так был, мне кажется, довольно хороший состав. Но Джаби показывает все хорошо, поэтому, как минимум, это усиление получилось. Ну да, и времени, в принципе, прошло много, поэтому я думаю, что они должны быть в оптимальной форме. Они и группу неплохо сыграли один, одно поражение mm -hmm. всего лишь. А, что ты скажешь? После групповой, мне кажется, с тобой это уже обсуждали, но, в общем, с каким настроением вы подходите к стадии плей-офф? Обсудили ли, исправили ли ошибки? Хватило ли? Ну, постарались. <с> да не, на самом деле, конечно, проработали, ну, проработали очень многие моменты. И даже сейчас, когда прилетели, успели очень много обсудить, очень важные детали поменяли. И ну, я считаю, мы готовы к матчу, посмотрим, как это будет на деле. Ну, мы уже знаем ответ, это будет Мираж Инферно Оверпас. Ребята были немножко... Спасибо, Саша! А, ребята были немножко удивлены, он в Витя с Валерой говорили, а ты что скажешь по Можно не мешать, пожалуйста? А, Карты хорошая, мне кажется, у нас все время такой пик. Они пикают инферном. Ну, Мираж, мне кажется, я помню уже такие на пике. Но интересно, что третий аверпас. А, типа. ребята удивились, что они инферно пикают. Но все думали, что, что Ancient, ancient. Да, yeah. Я не знаю. Привыкли Потому к что, к что никогда не знаю. пикали. Да. Ну, не пикали никогда инферно. А чего пикнули? Нет, инферно они пикали, да? Нет, Не, не пикали. Ну, у вас был нюк всегда. Ладно, я помню точно, один раз пикнули. Я имею в виду не против нас, а в целом. А, ну да. Но против нас, я говорю, вот сейчас пикали инферно. Ну, короче, мне кажется, ну, они оптимальные карты для нашего противостояния, так скажем. Угу. Они уверены в своем инферно. Я надеюсь, мы уверен в мираже. Ну, мы уверены в мираже. А в вашем инферно вы уверены? Посмотрим. Ладно, смотрел вчера игры, что у фейзов не пошло? Они вчера против Комплекса, на второй даже летели 5-10 на второй стороне. Ой, на первой стороне, на первой они вообще проиграли. Ну, там такая шпилка была интересная. Грим, Full фокус был, очень хорошо попадал. На самом деле, фейзов очень много швалит. Как бы это, ну, да, Все. Ладно, Face Class сейчас находится в шаге от Интер Гранд Слэма, от миллиона долларов и всяческих похвал и признаний. Ты человек, который выигрывал Гранд Слэм, насколько это сильно может мотивировать тебя на победу в конкретном турнире в эту секунду? Фейс говорят, что они максимально мотивированы, больше всех. Ну, мы тоже хотим получить второй Гранд Слэм, поэтому сделаем все, чтобы это сделали мы, а не они. Ну, нам еще же немножко выиграть турнира в ТСО. То, что... Это не важно. Это не важно, я с тобой согласна. Все Хорошо. начинается с этого турнира. Хорошо, я чувствую некое моральное давление от тиммейтов, которые стоят за камерой и смотрят на нас. Поэтому да, давай заканчивать, нет. пойдем играть против героев. Ну, Прямо сейчас я нахожусь уже внутри арены, возле нашего кубка. Сзади ребята уже настраиваются. Слева от меня находятся герои. А именно там у нас зрительный зал. Сегодня уже будут матчи со зрителями. Мы видим много людей с украинскими флагами. Ребята пришли поддержать фанаты на Мальте, что очень приятно. Зал, ну, даже не могу сказать, насколько он маленький. Но зато очень уютно. Давно я не видела таких турниров. Не знаю, с чем это связано. Возможно, не так много фанатов КСБ на Мальте. Однако имеем, что имеем, поэтому да, наслаждаемся турниром, друзья, совсем скоро старт. Setting up for a B pop. Now they understand it's a bit more of a default spread. Ooh, ah, now he's on that's board. pretty sweet. Yeah. Three players in this site. Stalin's blinded, but Yabby's yeah, not. He's just behind him. Tessus, he's still fine as well. They get one. Now they realize there's three and they work together. But the smoke's making it a bit more awkward. Simple's able to take down Stalin. The flank is only getting into position now. Although I say that the bomb is likewise only going down. So even though they concede it, Shush will get oh. the kill. Electronic gives them suddenly a winnable one-on-one. -on -one. They have not had sustained one-on-ones in this half yet. At 9-1, it's Katie and the man with 15 kills that stands between them in a second round. That electronic on 31 HP needs to hit a one-hit wonder with the AK. He manages to spray through Katie and can't find it. <laughs> Coming. Knows they're going to be running behind it. Tessis. Oh my goodness. I thought he was going to get both. Perfecto turned around too soon because he was worried about exactly this. Sabi dropping in. So, Electronic with a great kill considering where he was positioned and all of that. It's going to be a difficult side to crack into. Kadian coming up, cat. The hard clear over towards Perfecto's position. Might not even be the first fight. simple still patrolling. Yeah, I think Simple's going to get back in position just in time. He does. And that's huge to hit Kadian because Perfecto was low enough on HP. He was dead. Another five seconds as he backs off the window to see if they're peeking in. Looking for him! How does he turn around that fast? 9-5, Navi. <laughs> Первая карта закончилась. Нашей победой, слава богу, мы уже боялись, мы нервничали. Однако все нормально сложилось. Ребята отдыхают, сейчас начнется инферно. А пока мы с Амираном, который сейчас является нашим спортивным директором. Правильно я говорю? Yes. Спортивным директором. директором Пахно, отец, что ты выучила, да. Отец, ингейм отец Валеры Бита и многих других. Короче, расскажи, как тебе Мираж? Первая карта, давай проведем некий анализ того что происходило, потому что происходили вещи не самые приятные. Почему? На во-первых, ребята давно не играли, знаешь, понятно, тут мини-сцена плюс а, ну, не так получилось подготовиться, как мы хотели в этот раз. А, немного играли. Ну, видно, что ребята еще, ну, как сказать, не сыгрались, да. То есть им надо словить эту волну. И вот очень важно выиграть сейчас карты, чтобы потом по нарастающее прошло. По миражу, ну, на самом деле, очень много ошибок было. То есть и Геройк молодцы, они навязывали агрессивно очень игру. Они подготовились к нам хорошо, да, говоришь, ну, читали. Ну. Ну, они делали стандартные вещи, да, то есть отжимали какие-то зоны в ответ реакция, да, на действия Нави. Ну и видно, что да, подготовка, то есть и Нави, и герои очень славятся подготовкой. Mm -hmm. Ну и, конечно, мы допускали ошибки, решения не очень быстро принимали. Очень важно на этом уровне скорость принятия как раз решения. И что же помогло перевернуть все-таки игру и закрыть мираж э, в нашу пользу? А, ну, там вот э, очень важный момент, раунд был, да, на 9-3. Валера убил двоих. Потом в следующем раунде Саша убил троих. Вот эти моменты позволили с 9 как ты предсказала. Да, кстати. Сидел Амиран, уже в воду опущенный, говорил, все, кошмар, какой ужас. Я говорю, Ами, сторона закончится 9-6. И угадайте, что? закончилось 9-6. Вот, а за Defense... за Defense uh, тоже на самом деле были проблемки, проблемки на, в основном, uh, видно было, что не очень уверенно себя а Витя немного чувствовал, не все получалось, но в важный момент тоже вот Сашина и Валера Нахилы очень решили, и как бы Денис тоже очень классно пару раундов сыграл. В общем, ну это стандартная карта последнее время от а, Навис, ну нам сейчас в последнее время не очень легко дается но вот стараемся работаем работаем да. дальше инферно может быть твой некий предикшн на эту карту ну конечно верим в ребят Хотелось бы чтобы они победили без третьей карты в принципе плюс минус мы понимали что будет инферно то есть там выбор был или до они возьмут или инферно то есть к этому и готовились в принципе ребят инферно она чуть рандомненько да если посмотреть ну, статистику да. у них что где-то 50 на 50. Они самые Да, и они там последние игры выиграют. Поэтому тут такой вопрос. Наверное, герои что-то готовят, что-то знают. Но вот с ребятами сегодня общались, они уверены. В принципе, посмотрим, что будет. Как мы и говорили, не совсем ожидали от них этот выбор. Они не, ну, не пикают эту карту. В принципе, это не является mm. какой-то традицией. Но много играет. Значит, здесь. много играют. Значит, что-то подготовили, что-то увидим от них. Но все равно надеемся, конечно же, на 2-0, как всегда. Конечно. Но противник что? Достойный. Соперник достойный, игра красивая, значит, продолжаем. Да, и тут просто еще момент такой героик наверное одна из самых неудобных команд у нави такой он свободный стиль а они очень такие скриптовые так сказать и немного фишек хорошо готовятся и знаешь вот эти моменты там где они редко выходят на эти соло дуэли они в паре часто играют поэтому нам очень неудобно с ними играть мы видим что наши ребята уже в кружочек он становится поэтому погнали смотреть вторую карту Being so aggressive as well with the Mac 10 in so many situations, he's not going to want to slow down. He's going to be unrelenting as he works out from the position. Oh my god, never mind. He's dead anyway. Simple's just wrecked him, and the flash is going to go the other way. Electronic manages to back off. Simple comes in again for another headshot. What was that sequence? Hello, Now Bake was the one holding it, it's denied. So thankfully SDY is able to turn and get kills because here comes Yabby with a deagle that could menace and make problems. But simple knowing that smoke's gone, he's gotta be in front of him. He's gotta come over and try to do something with him You know he does. You know, you know he does. Sure. I'll take it. If he's gonna get this close, he wants the SMG, he's calling for his teammates. Hey guys, don't peek. Just let him let him keep searching, and I'm gonna walk up and shank. Shush, ah shush. You, you're not ready for that, are you? This no. shouldn't be happening. Uh, Bit already has so much space, so much map control right now. Hiroka uh, going to scramble into this. They're going to pick back out. Bit's got another. That's crazy. They just walked back in because they didn't want to concede. Только что мы проиграли Инферна, которая казалась бы шла по нашему сценарию, однако все-таки героев задушили. Нашли эту верпас, не все еще потеряны, я сейчас не об этом. А перед вами сетка стадии плей-офф и ЕПЛ. есть небольшие ошибки. Вы видите, что Виталити здесь, хотя здесь должны быть G2. G2 у нас против Маус. В общем, все тут перепутано. Однако, подошел Валера и сделал следующее. Он просто переставил Нави, которые были вот здесь. вот Сюда. Он еще не определился с тем, кто будет соперником Нави, однако он точно знает, что он будет в финале. Надеюсь, надеюсь, он не сглазил, так все и будет. Tra mesec trođi. Tko je? Kto je? Kto je? Kto je Perfecto wants to time this. Again, though. Remember, this is not the real fight. The bomb is at B. The bomb is at B, and it's gonna go now. It has to. The wind goes to Perfecto. Electronic starts to rotate down toward the underpass. He finds Yabby as well. That's a big kill. If Yabby holds off that fast flank rotation through the stairs, then they have a real chance to set up the post plan. Now, Tessus has to go aggressive just to hold the bomb as the bomb is still going down. And thankfully they haven't made it through the doorway yet. When they do, no mistake on the first shot, but. to blow the monster smoke as well push this forward here he's, he's got a great position here fishing with the ammo as well which means he's ready to fight but has to reload that's when electronic comes into cover and that's why you play that swing nail the headshot through the tin wall he's gonna get shush to help him this is turned again it's he's all lagging simple, again man. and yes he is this is not a good sign at all We're constantly Говорят, мы не будем переигрывать раунд. Уже тебя правда. У нас нет денег. У нас. У меня 1400, я даже поставил. А я ни разу, а я ни разу не умер. Саня бегает, зависает и выживает. Сейвит. Сейвит, да. Я еще думал, хоть бы не продавил никто. Знаешь, я что думал? Хоть и продавил на шефте, так смотрит Саня, и короче, ладно, или нет, он не Третий карта оверпас, как вы видели, не успела начаться и уже начались проблемы. Как я сказала, Саша, и как вы видели на стриме, у нас произошли лаги. Два раза залагала у Вити, у Саши и у Валеры. И сейчас уже половина 12 начали мы играть в 8. Непонятно, что будет происходить. Админы удалились для того, чтобы принять решение. А мы в ожидании. Не знаю, с чем связаны эти лаги. Мы, наверное, узнаем уже у ребят все подробности после игры. Но пока мы просто ждем. Ну, так бывает. Хотя на моей памяти, в принципе, таких долгих ожиданий не было. Но, видимо, там что-то серьезное. Техника бывает, дальше. Так, нормально? И, в смысле, а, пом помимо героев, есть ESL, который не разрешат Нет. Перенести матч. Марш... них мастер. расписание, братан, да. Я, про... я понимаю, но это же их проблема. Но я И понимаю, это... не, они, они, они сейчас у них будет ультиматум, а, а Я не знаю, я сейчас не После продолжительных переговоров все-таки игра продолжается. Мы будем смотреть оверпас, но ситуация, конечно, странная. Ну ладно, болеем за нами. Five minutes later. This is not what we want to see. He's trying to rotate that op somewhere to be safe, is all he's doing right now as he lags out because they still have a five on two. So this round should not be affected by it in terms of what the result and the outcome of it will be. But I've got a feeling we're going back to a break. SDY, good hold. We follow it up. Yabby goes down as well. They will win it. We'll go 5 3, but let's just hold our breath here because this is going to get a call of attack. Yes. And Perfector says same thing again. Log in the guys. Guys, if not log, if not log, we will destroy them 61. 61. Trust me. Я полностью все доставил, полках много какой-то полностью. Я думаю, они стали чаты сделать. Что такое потенциал? Я думаю, они приняли уже. Повезло, что я не умер. Я еще ни разу не умер, Слава. По снова залагала? Да. Саня опять здесь. Какой раз? Второй. Третий. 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 И что будет дальше? Будем играть. Ч Большой? Сейчас фиксит вуком. А понятно? В чем вообще проблема? Тайну непонятно ну, вообще. Может быть, бросит, может я не знаю. Сейчас... Первый раз у нас тро... у троих зависло. У нас еще герои просто поубивали, когда мы зависли. Mm -hmm. Ну точнее как, сами оставили. Убили меня видео, когда мы зависли, просто они поняли, то, что мы зависли, не просто ну, поубивали нас. Не понял, прикол этого. Все раз мы зависли, ну не убивайте нас, дайте нам засейвить, чтобы в следующий раз мы не поубивали нас. Сейчас, я так понял, ну Саня заново комп настроит. Как вообще играть в таких условиях? Это же по-любому сбивает темп игровой. Ну, как стараться. Ну, мы постараемся. Ну, лучше не скажешь, друзья. Продолжаем смотреть Overpass, мы запикаем. Когда вы еще видели, чтобы ребята ели посреди карты на турнире на лане перед публикой? Такая была, на ситуация уникальная. Что ты съел? Очень, блядь, какая-то мерзкая азиатская кухня которую они любят просто она остыла но она остыла потому что заказывали как бы пораньше и вот сейчас вот и валерчик перекусил заменили комп Илье заменили комп саша Са, тебе поменяли тоже комп а нет только саша поменяли комп будем надеяться что это поможет потому что на часах уже э, 21 мы здесь с 8 часов мы здесь с 6 с 8 мы играем короче это трэш. когда это все закончится It's you. They have a good idea that it's on the other side of the map, And he is bit through the smoke. Greets them with a smile. It's looking sharp this map as well. Seven kills now for him. He was a bit slower on the other two, and, and they touched on the desk. Oh, SDY gets a warning shot fired his way, which he responds to in kind as simple closes out on Tessus. Oh, down goes bit though. They got their first. Pistols to win out on one. Perfecto responds. Kadian still here. <sighs> Unsure where to look though, as the nades come through. Shadow position makes it easy for him to hit that shot, but Perfecto was so far ahead, he just swings out to trade it. Doubles up on Yabby. Stallion? That's not bad. USP headshot, but simple closes that. 14 6 now for Na'Vi. Flash out, trying to support Shush on the counter entry, but Nade's gonna hit him. He goes down to 55, and again he's removed. It's this time bit to hit the shot. Four HP for SDY on the back of it, which means he gets caught as Stalin snaps back. Gabi does well to find one, but Perfecto's there. He did not anticipate two, and it is just Katie, and who is standing on that shelf, who's now gonna have to back off. This is gonna be series point for Na'Vi. Oh! Shot SDY down goes down. Bits gonna follow up. Oh my goodness, it might actually be happening. It's all on Shush. Starts it off on the first one with Electronic, but now the bomb's gonna rotate back over to the other side because they know the situation. They know the fact that he is the only remaining defender, and Shush is trying to be quick and to get ahead of this. He's gonna go to the window instead, but Bits crawling in to put that down in the perfect position behind. It's so yeah, they a <laughs> yeah. the knife you look back simple still there simple sees him he's just staring and here we go to close out the series simple <laughs> Саша, какие у тебя по Впечатления от этой игры? Не знаю. Обидно за них стало. За них? Да, но это... Мы бы поступили так. Я вообще не понял. Нет, нет. Нет, ну первый я бы сделал. Первый, ладно. Самый первый раз. Очень. Но мне дали порт, я такой сижу. Поэтому мы и выиграли. Смотри, у меня порт, понял. Хорошо, а это, это Best of Насправдится Face It Prime Time. Ну, два раза зарезал чуваков. Да, да, окончание очень красивое. Ножка. Мы начали в 8 вечера, сейчас уже пол второго, это около 7 часов на Best of 3. О боже! В общем, ну а слава богу, что все закончилось э, позитивно. Впереди у нас четвертьфинал против g и вы представляете, какая это будет игра. Это будет уже в пятницу, завтра у нас выход, точнее уже сегодня. Отдыхаем, э, приходим в себя, тренируемся завтра. Спасибо, что посмотрели этот влог, подпишитесь на наш YouTube-канал, оставьте комментарии, и спасибо, если вы на протяжении всех этих часов были с нами сегодня.